Убедиться, что дробный стук, который идет из моторного отсека, исходит именно от КПП, даже не обязательно выжимать сцепление. Достаточно потянуть ручку переключения передач немножко от себя. Вот сейчас дробный стук есть, а сейчас его уже нет. Или в обратную сторону. Дробный стук есть, дробного стука нет. Вот он есть, вот он нет. Это КПП. Ну, для того, чтобы она сильно загрохотала, я включил дополнительные потребители. Вот сейчас намного легче, и дробного стука нет. Проявляется он в основном при большой нагрузке, когда крутильные колебания двигателя возрастают. Итак, запомнили. Ручка КПП. Нет стука. Есть стук. Нет стука. Это КПП.